скученность людей на концертах, кинозалах, на эскалаторах, в транспорте, лифте производит к неизбежному торжению людей в интимные зоны друг друга. Интересно наблюдать реакцию людей на эти торжения. Существует ряд неописанных правил ведения западного человека в скупченности людей, например, в автобусе или лифте. Это такие правила. Ни с кем не... Разрешается разговаривать даже со знакомыми. Не рекомендуется смотреть в упор на другого. Лицо должно быть совершенно беспристрастным. Никакого проявления эмоций не разрешается. Если у вас в руках книга или газета, вы должны быть полностью погружены в чтение. Чем теснее в транспорте, тем сдержаннее должны быть ваши движения. В лифте следует смотреть только на указатель этажей над головой. Скоро буду идти. Багато тут еще. Наверное, дочитаем вот до, до 28 сторинки и все, бо я уже здихаю, я вам честно скажу. Тяжело, тяжело, ло О, Давайте чуть отдыхнем, наверное. Чему уже дочитаем? Нема у меня сил. Сколько мы тут прочитали? Херню прочитали, а я уже сдох. 5 столинок прочитала сломито еще вот чуть-чуть вот я вот тут чуть дочитаю вот, затик и вот эту столиночку и на чем все хорошо часто можно услышать как э, людей ездящих в тран в общественном транспорте на работу часы пик называют жалкими несчастными подавленными эти эпитеты ты можно употребить из-за того что у этих людей невызырательные лица но сторонние наблюдатели ошибаются в своих оценках. Они просто видят, как люди добросовестно выполняют правила поведения в условиях неизбежного вторжения посторонних в их интимную зону. Если у вас возникнут сомнения по этому поводу, наблюдайте за собой в следующий раз, когда вы поедете в переполненный кинозал. Как только вы вступите в проход, ведущий к вашему месту окружению множества незнакомых лиц, обратите внимание, что вы начинаете как запрограммированный робот подчиняться неписанным законам поведения человека в переполненном общественных местах, когда вы начнете конкурировать со своими соседями за уголок на подлокотнике кресла для опоры рук, вы поймете, почему люди, пришедшие в кино без спутника, обычно не занимают свое место в зале до тех пор, пока не выключат свет или не начнется фильм. Каждый раз, когда мы едем в переполненном лифте, сидим в переполненном кинозале или идем в... едем в битком набитом автобусе, окружающие представляют для нас существовать. И до тех пор, пока нас э, непосредственно не заденут, мы не реагируем на них. Так. Ну да. Ясно, Соломита. Так. Создается такое впечатление, будто своим неосознанным посягательством на нашу интимную территорию люди ставят нас в оборонительную позицию. Разъяренная толпа или агрессивная группа людей, объединенных единой целью, реагирует на нарушение их территории совершенно другим образом, чем отдельные личности. В действительности происходят следующие вещи. По мере того, как увеличится толпа и ее плотность, личное пространство каждого отдельного человека становится все меньше, и он принимает враждебную стойку, поэтому с ростом толпы усилится ее враждебность и агрессивность. И в любой момент может начаться рукоприкладство. Это очень хорошо известно полиции, и она всегда старается разогнать толпу, чтобы каждый человек вновь выбрал свое зональное пространство и успокоился. Только в последние годы правительство и э, град, градостроители стали обращать внимание на то, что многоэтажные жилищные комплексы оказывают отрицательное влияние на человека, поскольку лишают его личной территории. Отрицательные последствия проживания на переселенных территориях можно проследить на примере популяции оленей на острове Джеймс, находящихся неподалеку от штата Мериленд. Олени там стали вымирать большими партиями, несмотря на то, что в то время корма, и... корма им было достаточно. Хищники отсутствовали и не было никакой эпидемии. Аналогичные явления до этого происходили с колесами и кроликами. Исследования показали, что олени вымирали в результате сверхактивной деятельности надпочечных желез, вызванных стрессом, состоянием животных, создавшимся от того, что в результате роста популяции оленей они были лишены своей личной территории. Надпочечные железы играют важную роль для роста организма, воспроизводства и противляемости заболеваний. Таким образом именно перенаселенность вызывала физическую реакцию на стресс, а не такие факторы, как голод, инфекция или агрессивность других животных. Учитывая это, легко понять, почему области, имеющие большую плотность населения, имеют более высокий уровень преступности. Следователи полиции используют специальные методы, построенные на нарушение территории личности, для того, чтобы сломать сопротивление допрашиваемых преступников. Для этого они усаживают преступника на стул без подлокотников ставит стул в центр комнаты и постоянно во время допроса проникает в его интимную и особо интимную зону, оставля... оставаясь в ней до тех пор, пока тот не даст ответ. С помощью таких методов сопротивление преступника очень быстро подавляется. Администраторы могут использовать тот же самый метод для того, чтобы получить скрываемую информацию от подчиненного, но людям, занятым в торговле, не следует применять эту тактику при общении с клиентами. Так, что там пишут? Наше кино, если телек 50 дюймов. Да, хорош, панда, если у телек 50 дюймов. блин, чтоб почула тебе Юля. Яка Юля, Олег? Я осу бу... Не, не знаю. Читаешь хуйню хорошо, она, быть, была в шоце. Яка Юля? Не надоело уже читать. Да еще не. Пятый раз попадаю к тебе на стрим. Али. Спасибо, что приходишь. пандой согласна. Ясно, читать это круто. Иначе, как правильно писать. Ты а... Знаешь. А что за Юля, Олег? Я так и не понял. Все, дочитал и до 28 старинки. В следующий раз будем читать уже 28. восьмую, Запишем ролик. Люди продолжают читать книгу. Что делать, если ты не трахаешься каждый день? Как трахаться? Дочитал до 28 старинки. И мне понравилось. Знаете, гуд советы. Какой селфи любил, сынок? А, -а, -а я ты сказал, сынок, я понял, понял. Так. Скажи, пожалуйста, какие крутые Китай хай будет. Зачем мне солнце? Монако, для чего скажи мне Луна в Сантрафе? Тебе не получится читать. Хорошо, героям слава. Мотория. Моторола Джей. Так, там надо расписать всю ручку. Вода не пишет, хоть мая писать. Ясно, Олег. О, уже и ручка пишет, представляете? Колы не надо. То уже и пишет. Японский язык, валейку массалям. Так, складываемся. Ясно. Эк крутый картежник, складываю карты, вот так и тебе, тебе, и тебе, и тебе, а это мне, это тоже мне. Это и тебе, и это тоже, брат, мне, тебе, мне в этой жизни. В этой жизни все мне. Суть стрима. Читали книгу, как начать трахаться, представляете? И сейчас и панда пишет, что я отрядка. но... You know? Real talk, real talk, панда! Детективы читают. Да зачем они мне? О! Трахаться тема. Всем советую. Трахайтесь чаще. Мой вам совет. Зачем мне солнце в Монако? Да, представляешь, как это там тебе звать? Маленькая макака. Хорош вещь. На банке а, Таня, Мне он может оскорблять сколько угодно по мне похуй. А другие люди обижаются. Ясно, панда, ты ручки складаешь, да. Может, он бухает. Все может быть. Зачем мне солнце в Монако? Для чего скажи мне? Луна в сан -Трофе. Я уважена. Вражена. А, ясно. Good, good. Ты транс, да. Самый настоящий. А еще я гомик транс. Не забывайте об этом. Я единственный в этом мире. Гомик транс. Таких еще не было. На телку похоже. Спасибо, Рома. Роман, спасибо. От души. Ты так спиваешь, что напился. Да, Соломита. Вообще не соромно. Без понятия, Олег, как это. Но такие бывает. А что мне должно быть соромно? Привет, Христина. Это такая хорошая песня. В голове моей туманы-маны Утек мозок из кармана а мне друзья говорили, забудь его, забудь, ты его забудь, и теперь на сердце раны, раны. Но ты же знаешь, что я упрямый. Так, ты винчи воно, вона, я воно, я воно, Дженни, Дженни. Не знаю, панда в наушниках. Да, сейчас хоть включим. Привет, Виктор! Привет! Хаю хай! С вами Дима Гомик Гай. Спасибо, Суламита. Очень приятно. Я, честно говоря, таки втомленный за сегодняшний день. Очень уставший. Читайте, сегодня у меня выходные, а я целый день стримлю. Так что даже по выходным работаю, а но... все, что надо, это денег, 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 денег больше мне. Эй! Эй! Ну вы сами это знаете. Зачем солнце? в монако. Чего скажи мне, луна в сан если твой взгляд светит ярко? Да, целый дрень, дрень дрова дергал на базар не ездил, где заебался. Да, все дед заебался просто. Капец смешный, спасибо. Привет, Анна! Звезда, що ти ты народиче не, не давно приїжджав? На бережі відмічався, макака. На бережі відмічався, А ти що, трахаться хочеш, чи що? Я вже книгу прочитав, я готовий. Хорошо, Никита, у меня Xiaomi. Я уже книгу прочитал, я готовый. Сломита, скажи, какую песню? Я с планеты Земля, моря ярки. Вообще не знаю. И зачем мне знать? Выхлайн Макса, Барских. ничего чё, блин, ты панда знаешь Макса Барских? Как песня? Сама песня, наверно сразу мне... Э, сразу песня в голову попадает. Что э, Дим сигарет с ментолом пьяных угар качает. Шо то, макака? Че ты пиздишь? Да. Это еще я уставший. Я, я вообще бы разъебал бы. Олег, ты имеешь в виду, насчет кого? Насчет Суламити? А, я понял. Родичи. Родичам привет. Ты звидки? А, Христинка. Я даже не знал, что родичи выходят до меня на канал, Дивляться мои видео. Привет, родичам! Ассаляму алейкум. Так, Христинка отвечает с баки давай коров. А кто родичи? Маленькая макака. Ну, по мне видно, что я животное. Кто у меня еще родичи может быть? <свят> то воно в заблокированные просто попадает, то что там матюков много. Вот всякие макаки попадаются. Дым. В сигарет с ментолом пьяных в угар качает, ты смотришь в глаза другому. Цистернова, ты вот до, до пизна, да? Какие ты смешные! Ну, не в мене ж нікнейм маленька макака. Щось я хотів смішно сказати. Час. Та я вже і не вспомню. Всі суть в тому, не в мене ж нік маленька макака. Я і не мог подумати, що в мене макаки родичі є в родичах. Макаки родичи в народичах. Прям рэп получается. You know? Ту -ту ту -ту -ту -тун, ту -ту -тун. Так, наверное, завтра мы будем дивиться интервью Карена. Або поднимемся анимешку. Не знаю. Что будем делать? Давайте поднимемся интервью. а Це да. анимешку якось потім подивимося да? Що сказать? One секунду please. Я пойду возьму подставку под телефон. Ух. Так, на ну, меня, наверное, чат заглючил, бо я бачу, никто ничего не пишет, и это навряд таки может быть. Такого быть невозможно. Да, я был правый. У меня застрял чат. Димон, скажи на праве кума, сколько мне лет? Э, я забыл. 26, да? если не ошибаюсь, здесь так, да, Суламита, а, тридцать, интервью Карена, да, Карена, э -э, ты шо, да, скидки, девчина, интересно, Так, у нас тут, походу, завязывается веселое общение. Так. угадай. США. Рома, привет. Скажи, что Суламита лох. Ну, я думаю, все и казать не надо. читаем. Слухаем интервью. Интервью. Арена. Макарена. я же сказал, Суламита, что ты лох. Что вообще надо? Равшана. Ну да, что мне? Ты извините, я с планеты Земля, Украина. Живешь. Я зара возьму четки. Так, я запущу трансляцию. Заходите зара в новую трансляцию.